звучание разных инструментов. Новый стиль дополняет старинные мелодии. А значит, история музыки продолжается. Смотрите программу Sounds on the Great Step на Казах ТВ. Salkın ağacı Altayday jer gayday Kayar jaylap şet konu Tıstan abak kerey balası salğanını ağaca Altayday jer gayday Yelim ketip kanarам. Нет казахов, не знающих песню «Агажай, Алтай». Это произведение, ставшее гимном для наших собратьев за рубежом. Судьбоносная мелодия. В песне «Агажай, Алтай» слышится крик души человека, оставившего свою землю, свою родину и отправившегося на чужбину. В мелодии слышится страдание, в ее основе лежит чувство сожаления. Первыми исполнителями песни были мужчины, казахские певцы из Китая. Слушатели нашей страны услышали ее в исполнении Майры Мухаммед-Кызы. Припев красивый, с тонкими переливами, полный нежной лирики. Песня, повествующая о судьбе народа и родной земли, особенно ярко звучит в исполнении мужского голоса. В мелодии преобладает сила, она будет энергию человека, его решимость. Qaray mekenge Közüm taldın ağacı Altayday jer gayday Altaydan derkerim Yel geçti koy Akdalanın tosuna Енді Ағажай дерегі өте терең қазақтың халық әні Алтай өңірінен шыққан ән бұл енді. Жалпы қазақ тарихына бай адам. История песни «Агажай, Алтай» имеет глубокие корни. Это казахская народная песня.
песня, родившаяся в Алтайском крае. Вообще в казахской истории все богатые люди любили эту песню, хорошо воспринимали ее. Потому что Агажай Алтая родилась в годы великих потрясений для казахского народа, в период от кочевок основной массы казахского народа из родных мест из-за набегов калмыков. Порой среди искусствоведов возникает спор о том, что она имеет еще более древнюю историю. Это песня, рожденная в переломный период истории, лихую годину, выпавшую на долю нашего народа, который вынужден был покинуть родные края, чтобы сохранить свой род. Есть в ней такие горькие слова: «Оставляю свою землю, свой народ». Слава Богу, эта песня дошла до нас. Она заняла свое место в сердце народа. Поэтому мы обязаны передать ее последующим поколениям. Некоторые неправильно поют слова этой песни. Вообще надо петь, сохранив родную мелодию, а также первоначальный текст без каких-либо изменений. Я думаю, мечтаю о том, что надо правильно, без искажений передать эту песню будущим поколениям. С этой же мелодией, с этими же словами. Песня Буркитбая «Ой, Кайша» — судьбоносное произведение. Песня прощания с родными краями, любимой девушкой. Буркитбай Батыр — человек, выступивший с оружием в руках против правительства Гаминьдана. Батыр, который был полководцем Аспан Батыра. Песня «Ой, Кайша» редко исполняется на китайской земле. Певец Курманбек привез эту песню к нам и познакомил с ней казахских слушателей. Сейчас он выступает с ней на больших и малых сценах. В песне отражена не только судьба одного человека, но и боль целого народа.
қайша деген енді өзі Бүркітбай 37 жасында ұсталып кетеді екен. Сондықтан бұл Песня «Ой Кайша» была создана Буркитбаем в 37 лет, когда он подвергся преследованию. Поэтому и история этой песни особенная. Содержание данной песни, звучавшее в тех краях, передано неверно. А поскольку мы поем ее на нашей земле, среди своего народа, текст передается в полном объеме. Думаю, мы еще найдем полный текст этой песни. Думаю, есть еще слова, не вошедшие в уже известный текст. Все это мы сумеем донести до сердец слушателей. Ведь пропагандировать Буркитбай-Батыра — это наш долг, и его надо воспринимать как долг каждого казаха. Он герой, проливший свою кровь ради счастья своего народа. Поэтому наш сыновий долг — сохранить в своих сердцах имя этой героической личности казахского народа. Надо донести ее до слушателя с чувством гордости. біздің мақтанышымыз, біздің тұлғамыз деп білуіміз керек. Қан түссе аяғына, атсырынша келгенден, 25 ай ол қыз еріншек ай. Осы әнге шаттандырып, салады екен түсінден, зайып кендің ол бір еріншек ай. Bir gedinşek ay. Ağaçta uzayıp kendim, selderegen kalkanın, yekay gözü ay mölderegen ay. Песня «Бир-Келеншек» не такая уж тяжелая по характеру, как две предыдущие. Наоборот, шуточная, легкая и веселая песня. В истории казахской песни такое веселое произведение встречается редко. Авторы многих из них давно забыты, песни давно стали народными. Музыкальные искусствоведы относят такие игривые мелодии к песенной школе Житысу и Алтая, потому что природа Житысу и Алтая похожи. Это очень красивые места. А у народа, живущего среди такой природы, бесспорно и настроение соответствующее, и песни веселые. Бір келіншек енді қазақтың әзіл әні деуге де болады. Халық әні ғой енді. Келіншектерге арналған. Песню «Бир-Келеншек» можно отнести к шуточным казахским песням. Эта народная песня посвящена молодым женщинам. Как поется в ней, конь спотыкается, если окровавлены его ноги, девушка становится ленивой, если ей 25 лет. Наши предки все это уже воспели и раньше. Здесь очень уместно звучит пословица казахского народа: «Дочь, это я говорю тебе, а ты, сноха, прислушайся». Казахи — народ, всегда беззаветно любивший своих дочерей, всегда возводивший их на самое почетное место. Это понятное желание каждого из родителей, чтобы дочь попала в хорошую семью, придерживалась наших национальных обычаев. Поэтому многие с удовольствием исполняют ее. Она сохранилась в сердце каждого слушателя. За это я и люблю ее. Песня «Бир-Келеншек» — необыкновенная песня, шуточная песня, веселая. Считается одной из лучших песен, нашедших свое место в сердцах нашего народа. Жүрегінен орын алатын жақсы бір әннің бірі есептеледі. Сондықтан әр қазақ айтатын ән.